Итак, сколько робот-пылесос соберет всякой пыли, шерсти в квартире, где есть собака. Сейчас я его очистила слегонца. Даже немножко прошлась по коврам, но это все равно недостаточно. Собака маламут. Ну что, давайте посмотрим. Итак, спустя час работы посмотрим, что у нас с волосами. О, это еще я пропылесосила. Как-то так.